женщинам. Мы все тут знаем об бойкоте продуктов и товаров, принадлежащим маркам известной партии. Так вот, женщины, это зависит больше всего от вас. Вот у меня сегодня отец пришел, купил продукты, я говорю, как же так? Мы же с тобой поговорили, что вот это, это, это мы не покупаем. Он говорит, нечего мне указывать, мне так проще, я привык. Вот мы ходим в основном за магазины, мы ходим куда-то там в какие-то места быта, кафе, супермаркеты, выбираем. Ребята, давайте выбирать то, что нужно. Потому что если мы будем тратить деньги там, где не нужно, они будут за эти деньги оплачивать Беркут, оплачивать другие карательные органы. То есть это зависит от нас. И это самое простое, пойти купить батон один или другой. Это то, что мы можем. Это тоже просто. Ребята, вот там вот есть лежат списки. Ну, давайте покупать хлебопечки и печь сами. В конце концов, это тоже выход. Вот. На Фейсбуке есть группа «Бойкот». Вы знаете кого? Зайдите, там полный список. Там можно пройтись по всем позициям. Если тут не все, предположим, освещены, то там все подробно, начиная от банков и заканчивая СМИ. Вот. И я призываю всех вас делать это самое простое, что в наших силах.